Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Костер, и с вами Серафима и Алекс. От нашей подписчицы пришел вопрос. Как заключить завет с Божьей Матерью? Все ли могут заключить его? Расскажите, пожалуйста. Завет с Божьей Матерью. Мы уже касались этого вопроса. Вообще о завете с Богом. А завет с Божьей Матерью в последние времена прежде всего начинается с осознания душой человеческой и своего тупикового пути. То есть, выполняя родовые программы, душа приходит к тому, что дальше она духовно не возрастает, Бога она не знает, она полностью разочарована во внешних обстоятельствах и во внутренних. Внутренний – это кризис, отчаяние от неудач. Внешне это может быть проблемы по работе, по личной жизни, большие, огромные проблемы. И даже, может быть, уже подступает даже помысл о суициде. И вот, получая вот эти знаки, душа ищет, как выйти из этого тяжелого состояния. Вот здесь как раз, может быть, ей и задуматься на этот момент о том, что не заключить ли ей завет с Божьей Матерью. Ну, если сказать, что как к этому прийти, вот к такой мысли, что надо заключить завет. Но Бог и Пресвятая Дева, они же душу ведут изначально и подают знаки. Подаются знаки определенные. И человек должен где-то их понимать и осознавать. И если это так происходит, а проблем у многих полный огород, если так вот сказать, да, то пору вознести молитвы Пресвятой Деве. Небесная Царица, я посвящаю Тебе свое сердце. Ты моя мать, я Твое дитя, я Твой сын, я Твоя дочь. Возьми меня под свой покров, веди меня по этой жизни. Но давай, что к этому моменту и к этим всем состояниям нужно быть готовым следовать за ней, следовать ее воле. В таком случае стоит вступать на эту дорогу. А если душа еще не созрела, значит, надо продолжать вариться в этой родовой безысходности, в этих, так сказать, мирских проблемах. Вот вы сами испытывали когда-нибудь проблемы, Серафима? Проблемы неудачи, проблемы в личной жизни, проблемы там на работе, в школе? Да, было. То есть нас родители водили в церковь. Мы молились, крестились, то есть призывали Бога, Христа, Божью Матерь. Что касается детства, я считаю, что в детстве, конечно, в этом есть смысл, когда ты приходишь там с родителями в храм или в другую какую-то конфессию, там, в молитвенный дом или еще куда-то. Это лучше, чем душа должна сама все осознать, что какой смысл маленького крестить, если он ничего не осознает ведь. Хотя это лучше, чем вообще ничего. Вот. И я считаю, что вот я не был крещен. Я не был крещен и пришел уже абсолютно скорбями. Вот абсолютно тупиковыми скорбями. Сильнейшими, мощнейшими скорбями я пришел к осознанию того, что нужно заключить завет с Богом. И только когда я обратился к Пресвятой Деве напрямую, когда
осознавая, что я нигде не могу найти помощи, нигде, сердце мое успокоилось. Вот духовное сердце, вот прям знак я получил, такое умиротворение. Вот. Я думаю, что в этот момент отвалились многие щупальцы, которые вот душили мою душу невидимо. Там, может быть, это и колдовские какие-то наработки там, и просто мирские какие-то приемы, в которые я попадал, ситуации, которые влияли в той или иной степени неположительно на мою жизнь. И только вот реально, когда я закричал до самых небес, я получил вот этот мирный знак. Еще должно осознать, готов ли ты выполнять этот завет, то есть идти за Божьей Матерью, следовать ее воле. Вот готовность очень важна. Потому что получил информацию, что можно заключить завет, и тогда там умаляется родовая чаша, мы отрываемся от рода и следуем за Богом, но новым путем. Если это рационально воспринимать, без получения откровения в сердце, то это будет, никакого завета не свершится. Ведь все проблемы и все наши ошибки, они пожираются в сердце. А потом уже сфера чистого света, она начинает влиять на окружающую среду. Да? Здесь важно вот осознание, понимание, что только Божья Матерь может помочь. А это так и есть. Другого пути нет. У всего человечества нет другого пути. Потому что так хочет Бог. Вот 2000 лет Божья Матерь открывается как иконы, как образы, явления ее по всему миру. А огромное количество и в Африке, и в образе черной Божьей Матери, как африканка она является. Вот столько много знаков. А человечество, как мы видим, находится в недуховном состоянии. Процветает узурпация. Целые страны попадают под угнетение. Это не Бог. Процветают содомские наработки в целых странах. Это не Бог. За деньги, за богатство, за золото целые народы, окраденные, пребывают в нищете. Другие народы жируют, наслаждаются, упиваются и находятся в совсем недуховном состоянии. И что более тревожное, каждая вера и конфессия кричит: «Я истинная, Бог со мной, Бог с нами». Вот. Только вздохнуть и остается. Вот мы на прошлом видео говорили о прекрасных таких вот премудрость, любовь, доброта, чистота. Можете вот раскрыть, что вот... Это восьмиконечная звезда божественная. 8 таких оснований. Премудрость прежде всего. Премудрость просил Соломон у Бога, когда ему явился Бог. Он спросил, что ты хочешь? Там власти, богатство. Там. Он сказал: я хочу премудрость. И к нему пришла премудрость. Премудрость — это как раз и есть Пресвятая Дева. Вот если нет премудрости у человека, он не сохранит ни любовь, ни доброту, ни чистоту. То есть все остальные дары он не сохранит, человек, не имея премудрости. Поэтому прежде премудрость, то есть прежде завет с Божьей Матерью. Она открывает любовь. Через нее
человек постигает доброту Отца, Отца доброты. Вот. Чистота – это девственность. Девственность, она поражает, она испепеляет просто вот эти ядовитые частицы, которые ведут к садомизму, к извращениям всякого рода, вот, к извращенному пониманию действительности, выжигает третий глаз, который видит пороки, грехи, и не только видит. Третий глаз он запечатывает, он утверждает, он видит и усиливает эти пороки. То есть ты вот такой вот ты вот такая, вот ты какая, вот это третий глаз, видение такое. Вот. Усиливает. Дух Святой, Око Божественное, он наоборот пропускает через себя любовь, доброту, и человек, даже имея какие-то пороки, он с ними расстается, потому что он принимает этот свет, и свет пожигает и обновляет, перелепливает душу. Душа, получая вот это откровение божественное от Божьей Матери, она вспоминает внутри себя вот эти сферы, откуда она пришла, где она зарождалась. Обновляется совесть, и душа уже не хочет туда, в эти родовые порочные ямы проваливаться, в эти кошмарные сны, где там усопшие, вот эти вот упырные там обсасывают, окрадывают, растаскивают божественные частицы, которыми наделяет Бог душу при сотворении. Вот мир. Мир – это, надо понимать, не тот, который вот мы живем, и это мир, вот вокруг этот мир. Нет. Мир – это некое состояние покоя, единения с Богом, когда душа настолько насыщается, что она напрочь забывает, что ей надо там какие-то допинги, какие-то удовольствия. Это такой, вот я бы сравнил, наверное, этот мир, когда человек огромной силы вот так стоит на земле, а его ветерок пытается сдуть, и он вот так стоит. Вот так вот невозможно подвинуть не в правильную сторону подвижника, у которого в сердце мир. То есть его как-то искусить, его там, вот этот мир. Божественный мир. Милосердие, ну, что касается милосердия, наверное, это многим понятно. Милосердие – это как раз часть способности сердца пропускать божественный свет на ближнего. Даже если он в нашем человеческом понимании кажется, и там он и недостоин. Вроде бы он недостоин, но нет. По комариному писку его души понятно, что он нуждается в этом свете. И подвижник, исполненный светом, пропускает через себя свет, дает ему эти частицы божественные: на, вкуси. Вот, может быть, они послужат тебе откровением, и ты воспылаешь сердцем и закричишь: «Небесная Мать, я жажду быть с тобой, я хочу единения твоего огромного сердца, моего маленького, чтобы оно возросло и перетекло в твое сердце, а твое богоматеринское в мое сердце». Вот милосердие. Ну, гармония, я бы сказал, это когда вот очевидно будет, если муж и жена, семейная чета, вместе заключает завет с Богом, вот завет с Божьей Матерью, и сочетание их сердец, восхищаемых Пресвятой Девой, там она их соединяет, там своими частицами, сама соединяет в себе, соединяет два сердца, мужчины и женщины, и они, переплетаясь, становятся одно единое сердце. Как бы вот тот совершенный Адам, который
некогда пал и разделился, вот стал мужчиной и женщиной. Там ребро, там все вот это вот. На самом деле просто солнечный Адам разделился на две части, на мужскую и женскую составляющую. Ведь Бог Отец и богоматеринское начало, Пресвятая Дева, ведь тоже, как мы видим, вот, несет в себе любовь и доброта, то есть отеческое начало и материнское. И Адам был такой, совершенно Адам, он был вот как маленький божественный слиток, вот, состоял из, был целостный изначально. Бог и не мог родить другого, у него не было вот такого отдельно ходящего. Это уже это проблемы отдаления от Бога, вот в смешанную цивилизацию, где влияние тьмы настолько сильное, что вот человек разделяется и ходит там во плоти, в такой вот тяжелой плоти, больной, там попадает куда-то в землю, там зачем-то его там закапывают. В будущем этого ничего не будет. Вот будущая цивилизация, которая сейчас уже закладывается, через влияние и Пресвятой Девы, и Небесного Отца, вот, и Сына Божьего, который Духом Святым сейчас ткется на земле. Вот это вот будущая Бога-цивилизация. И красота еще. Красота. Ну, красивее Божьей Матери ничего нет. Божьей Матери это и есть красота. Кто принимает в себе свет Божьей Матери, тот будет несомненно красив. Этот человек светится изнутри. Заключивший завет с Пресвятой Девой, он светится, излучает. Вот подвижница, которая принимает в себя Пресвятую Деву, она светится не ушками там, не губками там, трубочкой такими, вот как у уточки, там, или там, так сказать, тут на голове что-то такое мудрое сделано, там веревочки какие-то. Не это красота. Красота именно свет, источающийся изнутри. Когда видишь такую девушку или такую юношу, чувствуешь из него этот божественный свет. Сердце чувствует, духовное сердце, оно чувствует это и принимает эти волны. Принимает. Такому принявшему в себя любовь Божьей Матери, он настолько красив, что даже природа покоряется. Она вот замирает. Такой подвижник идет, и его и веточка не стеганет там, и птички начинают петь так, что это высшая музыка, сердце, сходящее от царства, по-другому и не назовешь. Вот что такое завет с Божьей Матерью, состоящий из вот 8 этих блаженных таких даров. До новых встреч! Всего доброго! Будем рады вас созерцать снова в чертогах нашего костра.